чистый. И самое еще для меня важное, что вот да, там был момент, там что-то подупало, еще что-то. Я понимаю, да, можно и ударить, еще что-то, но ты встал и поехал. Ты дальше встал все-таки и поехал. И вот это очень важно. Это очень важно для характера. Понял? То есть ты все-таки переборол себя и продолжил ехать. Поэтому сегодня ты победитель. Понятно?